Всем привет, друзья! В предыдущем видео я рассказывал, что мы любим ездить отдыхать с палатками. И мы столкнулись с такой проблемой, что нам не хватает холодильника. И вот мы заказали на сайте Розетка холодильник себе. И мы его сейчас будем открывать. Холодильник может охлаждать до 0 градусов, а нагревает до 65 градусов. Имеет объем 19 литров. Может работать от 12 вольт и 24 вольт. И от розетки также 220 вольт. Сделано с хорошего прочного пластика. Это кнопка включать и выключать. Этой кнопкой переключается экономный режим. Он будет тише работать. Тут меняем градусы. Сейчас откроем, посмотрим, что там внутри. Тут провода для подключения холодильника и ремень для его переноса. Тут подключается 12 вольт и 24, а тут 220. Вы их не перепутаете, бо они разные фирмы. Холодильник вместительный, и думаю, что сюда много еды улезет. Для нашей семьи этого, мне кажется, будет достаточно. Эту перегородку можно передвинуть и меняем размер отделения. Смотрите, какие толстые стенки, должен температуру держать хорошо. Тяжеловатый. Написано, что вес 7 килограмм. Сейчас попробуем подключить к машине. Посмотрим, как он работает. Заведем машину, чтобы он нам не разрядил аккумулятор. Включаем холодильник. Тут написано, что 6,26 градусов. Ставим на самую утро. Он немного поработал. Температура уже упала. Чуть-чуть позже мы снимем, насколько он реально сможет охладить продукты. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И всем пока.